Макс, тут никак, да? Вот сидим на рыбалке, отдыхаем, ждем поклевки. С утра клевало хорошо, а сейчас немножко затишье. Но надеемся, что ненадолго. Дождемся выход очередной. Порадует нас рыбалка с поклевкой снова, вновь. Изловим. Будем ждать. Все равно, что не говори, намного лучше, чем на работе. Ну, красота какая. Удочки, к сожалению, молчат. Пока молчат. Ну, надеемся, что это ненадолго. Все-таки порадует нас рыбка хорошей поклевкой. Будем ждать. В таком месте прям радуется душа. Можно и подождать, ничего страшного. Отдыхаем. Есть у нас в Воронеже где рыбку половить. Немного с утра поймали. И вот отдыхаем. Получаем рыболовный релакс для души. Вот в таком месте. Вон машина. Так что не забываем подписываться. Будет интересно. Чё, клюет?
Удочки молчат, к сожалению. Ну что сделаешь? Не каждый день коту масленица. Ну с утра чуть-чуть поймали, вот плавает рыбка. Поймаем еще время есть.